Мало кто в нашей многонациональной стране знает, что первая звезда Героя Новой России предназначалась ингушу, военному летчику Суламбеку Асканову. Но так получилось, что звание героя он был удостоен посмертно. О подвиге генерала в небе над Центральной Россией. Репортаж Александра Балицкого. Это первая звезда генерала Войнаха. Первая звезда. В школьном музее села Плиево это главный экспонат – китель первого ингушского генерала современной России Суламбека Асканова и первого героя России. 7 февраля 92-го эта дата так и осталась на перекидном календаре. Заслуженный летчик совершил свой последний полет. Это случилось прямо над поселком Хворостянка в Липецкой области. У МиГ-29 отказал авиагоризонт. Сложные метеоусловия, когда истребитель вышел из облаков, впереди были жилые дома. Но генерал ценой собственной жизни увел самолет в сторону. Здесь и спустя 20 лет это хорошо помнят. Как бабахнул, все озарил пламенем огненным. Как я позору, ой, Сашка, мы горим. Вот прямо над крыльцом дым, туман, страшный дымище. Редчайшие кадры. Первое и последнее интервью начальника Липецкого центра боевой подготовки Асканова сразу после полета. Всего за 3 месяца до гибели. Здравствуйте, Сергей Сергеевич. Здравствуйте. Представлю начальник Липецкого гарнизона генерал Асканов. Сергей Сергеевич, вы летаете только по праздникам? Нет, я летаю постоянно, на 2 типах, на МиГ-29, на Су-27. Именно так Сергей Сергеевич. Русское имя к Суламбеку приклеилось еще в училище. Они все его сослуживцы, все его считали русским. Он до того был чисто, ни один акцент у него не было. Он и по-ингушски чисто говорил, а по-русски ты никогда, я сам, у него не было никакого акцента, он до того. Вот галушки, которые он любил бесподобно. Это значит чапельгиш, как у ингушей, кодерсыскал по-другому называется, и, конечно, калмыцкий чай. В большой семье Аскановых вспоминают, как старейшины предлагали Суламбеку, а авторитет его был огромен, стать первым президентом Ингушетии в начале 90-х, когда резко обострился осетино-ингушский конфликт. С кем идете, говорит, воевать? Это же такие же люди, это же наши соседи. Говорит. У нас соседей много есть, и свадьбы, и ихние, и наши там есть, даже замуж повыходили. Ну, я думаю, если бы он был, никакой обстановки тогда бы не было. Потому что он, когда приехал, за 3 дня все успокоилось. Сегодня ингуши снова возвращаются в пригородный район. И хотя некоторые села еще считаются закрытыми, семья Шаукаловых, например, уже строит новый дом на месте сожженного старого. Ингуш Руслан в перерывах между стройкой и торговлей ходит в гости к соседу осетину. Это политика была, а это не мирное. Это прошедшее время. Дальше нам жить надо. В магазинчике Руслана и на прилавке «Интернационал» осетинские пироги и пельмени и ингушская минералка. Сам по себе он интернационалист был. Да, это, вы знаете, это его как раз интернационалист, даже его поступок, будем считать, как это, вот то, что он смог, в конце концов, катапультироваться. Возможно, примером легендарному летчику служили многие его земляки, известные своей кавказской доблестью. На всех войнах, в которых участвовала Россия, участвовали ингуши. Чтобы понимание было, русско-турецкую войну 4 части ингушские получали штандарт. Это, ну как сегодня, гвардейское знамя. Так было и в Великую Отечественную, так было и в Первую мировую, когда бойцы знаменитой Кавказской туземной дивизии наводили ужас на австро-венгерские части. Точно такую же папаху так любил надевать и генерал Асканов. И, конечно, каждый раз, приезжая в отпуск, обязательно поднимался в горы. Ведь что еще может быть ближе к небу? Эти традиционные ингушские родовые башни свидетели того, как еще в 1770-м предки сегодняшних ингушей добровольно обратились к коменданту города Кизляр, а потом уже через 30 лет подписали окончательный документ о присоединении к России. Место для страны сейчас это действительно стратегическое, так называемая приграничная зона. Вон там за перевалом уже Грузия. Горную Ингушетию местные власти сегодня называют самым спокойным местом Кавказа и ждут гостей. К 7 февраля аэропорт Магаз должен быть полностью реконструирован. А со дня на день перед входом появится и новый символ аэровокзала – 29-й МиГ. Здесь будет постамент и самолет. Все въезжающие пассажиры, жители и гости наши будут видеть вот этот вот самолет, на котором летал наш герой.
Для самого молодого российского региона новый аэропорт – это и новые инвестиции. Как раз на этой неделе местные власти подписали соглашение о создании особой экономической зоны. Будут развивать туризм. Предприниматели готовы вложить в горнолыжные курорты 27 миллиардов. 12 тысяч рабочих мест только в сфере обслуживания отелей и сферы туризма. Пока по количеству безработных Ингушетия в лидерах. Многие уезжают, поэтому власти пытаются привлечь население стройками. Есть даже специальная программа по возвращению русскоязычного населения. Бесплатное жилье и субсидии. Я в Ингушетию переехала в 99 году. Как беженка. И 5 лет жила в палаточном городке. И там же работала в медпункте. Перед тем, как получить по программе эту квартиру, Лидия Тимофеевна даже жила в православном храме в станице Орджоникидзевская. Здесь около 20 постоянных прихожан, а скоро будет больше. Церковь, наконец, полностью достроили. Вот уже год ее расписывают художники из Брянска. Поначалу нам показалось это странным немножко. То, что наш храм находится, на территории мусульманской республики. Но потом мы к этой мысли привыкли. Генерал Асканов хоть и вырос в советское время, всегда относился с уважением к религии. Кто ж в небе не верит, говорят летчики. Вот и на родовом кладбище надгробие на могиле возведено строго по исламским канонам. Рядом с самолетом полумесяц. Память о герое – это память наших предков, которые покоятся здесь 200 лет. Если не будет этой памяти, какое тогда у молодых будущее? Александр Балицкий, Павел Мейер, Андрей Юрчук, Ильгиз Хакимов. Вести недели. Ингушетия. Далее в нашей программе.